Сегодня ночью мне приснилось такое. Я ехал в автобусе после работы. Автобус был битком, прям как в реальной жизни. Мне приснилось, что меня задевает плечом девушка в красном пальто. Наступает мне на ногу и говорит «пардон». Я ей говорю «ничего страшного», и она выходит на остановку. Мы не успеваем доехать до следующей остановки, как в нас врезается КамАЗ. Прям огромнейший КамАЗ, который просто расхреначивает маршрутку на мелкие кусочки. Если вы из людей, кровище вокруг. Я пытаюсь выбраться и вылезти из-под обломков автобуса с душераздирающими криками. Потому что типа во сне весь переломан. Беру свой телефон, чтобы кому-то позвонить, набираю, говорю «алло». Тут мне просто как прошибает. Я просыпаюсь от собственного крика весь в холодном поту. И как успокаиваюсь и засыпаю до утра. Ну а днем, после работы, я еду в автобусе. Уже 3000 раз забыл про этот сон. И знаете что? Меня плечом задевает девушка в красном пальто, наступает на ногу и говорит «пардон». Я ей говорю «ничего страшного», двери закрываются, автобус трогается и меня как током прошибает.